Всем привет, ребят, с вами я, Радмир. И сегодня я выехал на природу. Вы только посмотрите, какая красота. Горы, природа. Вон там снег еще лежит, весной. Вон там даже канатная дорога есть. Вот, сейчас я вам покажу. Он, видите, там едет. Вообще четко. Видите, мы вон, шашлыки жарим. Это, короче, лучший пикник в моей жизни. Ладно, с вами был Радмир. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока-пока.